Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні з нами е, розмовляє Максим Віник, член політичної партії Сила людей. Ми сьогодні е, порозмовляємо про те, що відбувається на нашому ринку. Комунальне підприємство, міський ринок. Е, знаємо, що вже тривалий час там відбуваються події, про які. Ну, Неоднозначна ситуація доходить по засобам масової інформації, ну тобто різне. І на минулих вихідних також щось відбувалося. На цих можливо також щось буде відбуватися. Обіцяють. обіцяють, так. Да. Помімо торговлі, там вияснення відносин йде. Ну я, наприклад, скажу свою, свою, свою точку зору і свій опит передам общення і ту, що я там діяв. Э, в это воскресенье. То есть конфликт, э, получается, происходит в воскресенье э, в районе, ну, где-то, наверное, от 6.30, может, от 6 утра. Я там был всем, всем с чем-то, потому что я каждое воскресенье хожу на 7 утра покупать молочную продукцию. Там у меня приезжает молочница, у которой я беру молочко там домашнее, там все. И, и вот и, и, и последние полгода, либо сколько, я уже не помню, может, больше, э, сколько существует ярмарка, получается я и на ярмарку захожу, когда она там была, и на эту захожу, у меня есть свои продавцы там, которые я я подхожу и они уже знают, что мне нужно и меня устраивает их не продукция, вот. И в этот же раз опять же таки, я проходил, я сначала купил молочку, потому что там, ну там в принципе надо быть раньше и там ну не то что важно. Ведь а ведь то что я проходил Веритей. назад и хотел уже хотел тоже купить увидел э, э, людей людей я их знаю потому что э, ну я их и наблюдаю когда павильон был еще мясо-молочный, они все вместе торговали в этом павильоне. молочники мясники и они все знакомые люди в принципе и эти люди которые это торгуют которые на нашем рынке мясо мясомолочной Павелине ну, а как, как потом я узнал, они мне ну, некоторые из них живут в Украинке. С одним я даже хотел обменяться телефоном, но не, не получилось с, тех, технических причин, потому что у него села батарейка. Вот, а, а, и, и, и есть, я так помню, приезжие тоже люди, может, из ближайших сел. Проблема такая, э, и не хватает, у них нет вырученных денег. Есть, Ярцы, они ничего не зарабатывают? Они ничего не продают, и спрос на их продукцию упал из-за того, что есть более выгодная пропозиция, пропозиция от этих ярмарочников, которые, те, которые приезжают на ярмарку. И так получается, что в процессе всех споров я узнал, что те люди, которые условно местные, на мясном появлении торгуют, у них стоимость одного дня торговли 400 гривен. 400 гривен они платят за день. А с их слов, с этих вот местных, с их слов, э, приезжие ярмарочники платят 25 То есть они за месяц платят, или у них уже все витраты входят? Ну, именно, это все витраты. Ну, понятно, что не за место, да, там, я так понимаю, там отопление, освещение, там, место само там. Я спрашивал у них чек. Ну, это же я сейчас спокойно разговариваю, там же спокойного разговора не было, потому что там был конфликт. Я еще, ну как бы, не то, что имел неосторожность, но я обозначил себя как депутат. Сначала они, как бы, все мне рассказывали, потом поняли, что я на стороне ярмарочника, и конфликт усугубился, мягко говоря. Ну, я привыкший человек к конфликтам, в принципе, мне даже это интересно. Вот. Но потом, помимо всех споров, да, криков, ну, я вижу, что они, они действительно, ну, мягко говоря, расстроены. То есть, печали их печали не печали нет дело потому что у них нет денег. Вот. И единственную как бы, проблему в том, они видят вот в этих ярмарочниках. То есть так получилось, ну я не знаю там почему, просто может они привыкли получать одну прибыль, и тут из этих ярмарочников они получают наименьшую прибыль. Ну, и они... Но это ж в один день они получают. В один день. А люди, на, люди приходят, люди приходят, и на ярмарке большинство людей покупает на всю неделю все продукции. И получается для тех, для условно местных, те, которые в павильоне, у них получается, у них торговли нет всю неделю. То ты можешь пропустить, что как минимум через певный промежуток часу у нас может просто сникнутый мясо молочный повредил. Ну, то мясо просто... Он уже не мясо-молочный, а молочником выделили рядом очень маленькое помещение, в котором там, ну, тиснево, это, мягко говоря, тоже там. Э, там то один человек заходит, а один человек в рядом... Почему вы и... пишете, что все довольны, все, ну, то кто еще Я там читала на одном из ресурсов. Ну, тут все так классно замечательно. Лена, знаешь, я вот всегда... Э, Свое правило преследую, в том плане, что чтобы понять, что происходит, надо прийти и посмотреть или пообщаться с человеком. Вот. Если там, ну, меня какой-то вопрос интересует, я сначала, если есть возможность ознакомиться, я знаком с человеком, с ситуацией там, или еще с чем-то. И вот я, например, знаком с ситуацией внутри. Да, я читаю разные ресурсы, но там же ж идет в основном на ресурсе манипулятивный характер, все это носит информация. Одна сторона, вторая. А тут я знаю информацию изнутри. И там вот ты заходишь в этот так называемый молочный уже павильон, то есть ты когда заходишь там два ряда, торгую здесь, торгуют здесь, а ты один, ты один. И вот те люди, которые уже там, уже тебе с ними там не разминутся. Ну, то есть это все над творогом, на творожной продукции, вот эти мало они все пробуют, там, солнце грязными руками. Так еще и как бы вот такая вот ситуация и это не нравится ни торговцам ни покупателям это не нравится но другой ну я не вижу ну корову я не заведу э, в мироновский район я к ней не буду ездить вот ну вот здесь вот так в а, мясной повели но ну, у этих людей у торговцев мясом я так понимаю ну, у них нет э, другой э, друг, другого другого не то что занятия но они привыкли получать свою прибыль там и они ее перестали получать в чем суть конфликта была в «Неделю»? Я знаю, что была милиция, были какие-то стычки. Я там был где-то в течение получаса. Конечно, я устал от всех споров. Ну, за полчаса я получил всю нужную мне информацию. Но в тот момент, пока я там был, милиция и варта, они были в машине, они даже не вылазили ну, на тот момент. Витя Закомолдин был директор рынка. Ну, я его тоже понимаю, потому что ситуация патовая. Вот, в принципе, в том, в том плане, в котором она сейчас есть, есть разозленные работники павильона мясники, которые, ну, в принципе, ну, они уже на той стадии, что, ну, я понимаю, я думаю у них там и долги, то есть у них там дети, как они говорят там и это, ну, они не видят другого решения ситуации, как просто препятствовать, препятствовать разгрузке выгрузке и э, выгрузке мяса и э, э, сам, ну, самим ярмарщикам. А с другой стороны? С другой стороны, вот, пока я там опять же таки пребывал, эти ярмарочники, они стояли группой просто, ну они понимали, что им ну, ничего не светит. Им не светит, потому что ну, они просто могли получить по голове просто. И они просто стояли, вот, и был их не представитель. Тоже я к нему подошел, он думал, что я настроен негативно, он мне сразу завалил кучами какими-то законами скажи пожалуйста, а при тебе проверяли, ну хотя бы пробы брали мясо, какие Витя Закамолдин он говорил о том, что и эти мясники, и они потом и наши местные, они вызвали лабораторию угу. и э, должны были проверку сделать. И Витя мне говорил, что э, как только они сделают проверку, если приедут, все-таки если они не берут, э, не обманывают, э, и они как только сделают проверку э, Ярмарочников, то он им предложит и будет настаивать на том, чтобы сделали так же самую проверку э, мясников. И вот я, насколько я знаю потом, это было, и приехали, но ну, я знаю о результате проверки ярмарочников, мясо было хорошего качества. Что конкретно не понравилось мне и вообще, ну, как жителю города, когда мне, ну пусть даже расстроен Я с я споживачу, я я вот я споживачу, ну это вообще, я не знаю, когда человек торгует с мясом, ну может он действительно, он мне говорит, мы вас 20 лет кормили... 20 лет мы вас кормили, мясо, выходили к нам, а теперь вы нас предали за 5 гривен. Я вам объясняю, я покупаю самое дорогое мясо, но делаю. Так оно плохое, там, то все, ты себя не уважаешь. Ну, то есть, и, иди. Я говорю, я хочу здесь покупать. Когда он понял, что никаких аргументов против меня нету, ну, против моих аргументов. Я говорю, я просто, я хочу здесь. Мой организм, это самый лучший цензор. И лучшая лаборатория по изучению этого мяса. И она мне подсказывает, мой организм, то, что это хорошее мясо, я его буду, я хочу здесь Слушай, иди, говорит, в Экомарке покупали покупай, или там в Кишиню, или еще куда-то. Ну, это, ну, это верх вообще цинизма, я считаю. И, ладно, я там привык к конфликтам. Ну, и, а вот это, это бабули все стоят, ну, бабули тоже, кстати, спорили нормально. А вот представь, есть люди, которые не конфликтные. Вот, ну, они просто стояли, вот у человека, может, без выхода. Я, например, меня, ну, я могу вегетарианцем стать, условно. Там, я могу неделю, там, месяц, без мяса вообще этого. Я не пойду в это А чего вы <траф> Для да чего мясо не есть? И... Нет, просто я буду есть что-то другое это время, я не засыплюсь там. Ну, там могут, а есть люди, вот, например, которые да, там, хотят мясо. И просто вот такая позиция. Я говорю, идите в горсовет, идите в горсовет и требуйте. Как можно за счет конечного потребителя решать свои проблемы? Вот таким наглым образом. Я понимаю, там конкуренции, когда там люди ну, выкладывают там одни одну выкладывают, другие рекламу делают. То есть, а тут просто тебе говорят, иди отсюда, иди отсюда отсюда, иди туда, покупай, иди туда. Вот э, э, типа как бы нам ничего не остается. Вы здесь покупаете, вот здесь поезд проезжает, здесь нарушения, там то все. Так послушайте, ну если мы будем исходя из, из, там, из законных требований, там подходить ко всему, что у нас в Украине, мы закроем все и вернемся в 19 век. Вот нам ну, просто все закроем. У нас может останется там, я не знаю, пару новых зданий каких-то. Я я вот дякую, що ти розкрив свою позицію. З нами сьогодні розмовляв Максим Лунник.